Отключено уже, да? Дорогие друзья, продолжается вечер бродячей собаки. Событие сегодня у нас — встреча с авторами. Первое отделение делал, была у нас встреча с автором, поэтом Андреем Ивановым Шаповаловым. А второе отделение у нас — встреча с автором, поэтом Александрой Невской. Вот. Что такое встреча с автором? Всегда у нас по-разному это происходит. Вот как будет делать Александр, я даже сам не знаю. Она сама готовилась. Вот. И она сказала, что вот-вот сейчас уже она подойдет. А пока... А, вы уже готовы? Да? А что требуется от меня? Сказать что-то? Или уйти, да? Хорошо, я понял. Поэт Александра Невская. То есть это первая презентация этой книги? Да. Угу. Презентация книги первая. Хотя у многих знакомых она... А как она называется? «Руны ночи. Перо Серафима». Я хотела сказать, да. Я буду представлять фрагменты из этой книги. И мне в этом будет помогать студент кафедры журналистики Кирилл Юркевич. И еще хочу сказать, что в книгу вошла и очень современная история. Наблюдателем, невольным наблюдателем, который пришлось мне вот быть. Она имеет свое название, это поэма «Гензель-кошка», с чего бы, с фрагментов которой бы мы хотели начать. Есть острова на маленькой планете. Изгнанники, подкидыши, скитальцы, сознание острова, совсем как дети, которым перебили пальцы. И дали инструмент, и слово, вложили воздух, и забили уши.
выбираешь гольф или ватерполо, гольфстрим на ужин и пикник на суше. Луны осколок ледяной сверкает, ковры созвездий над Невой нависли. Кто в переулке медленно петляет, из окон свет кружится, и кружатся мысли, и кружит парень ледяное чрево. Дни кружит, месяцы и годы. О, наслаждение жестокой свободы, о, ропот странника и поворот налево. В руке его сверкает месяц плавный. Занес он руку, жертва холодеет, старо как мир. Да, черт с ним, и неладно. Светлеет небо, и земля темнеет. Ничего страшного, это живой процесс, спокойно налаживайте технику. Саша, а вы пока что-нибудь рассказывайте, Александр. Нет, ну здесь как бы сиди поставить. Ничего страшного. Можете пока что-нибудь нам сказать, пока техника налаживается. Вензель, кошка, хорошо, может быть так уж, раз не получается. Сегодня день музыки, международный день музыки. И вот тут нам эта музыка как-то поднапортила. Ничего страшного. Техника. Человек. Если бы у нас скрипку были. Ну, что такое? Да не ждите вы музыку. Ангел мрака. Он мой, лишенный силы жребий. Вода в песке, в ловушке сокол, зерно под логотком тысячелетий, души избушка без дверей и окон. Не одолеть волн ядовитых стикса и не найти обола и в полтине. Во рту дрожит посмертная записка, обернутая жемчуга. Тина. Согнувшись над ретортой и колбой, над пламенем голубеньким спиртовки, в порфире путаясь дырявой, как с иголки, он смерть запутывает воздух тонкий. Алхимик. Белый-белый порошок, семя маковки мешок. Душам лабиринты чуда. Кто посмел меня, Иудой? Ах, бесполый вдохновения, шепот, ласки, откровения. Белый-белый героин, я один, и он один. Не из страсти к кутежу я подвержен миражу, не из злой любви к металлу я подобен карнавалу. Белый-белый господин, я один, и он один. Теле это человек, одержимый и гонимый мороком изнанкой век. Век глобальной интерфракции, голден-голден вакцинации. Дух материи матерчатый, друг ты мой, друг недоверчивый. Белый-белый господин, он один, и я один. Судьи. Встать! Суд идет. Всего 17. Исполнилось вам, сударь. Посмотрите, вы увидите надежду в нации, ее бездарный страж и представитель. Вы преуспели много. Ваша эда не кончил школы, пил и сквернословил. Рулетка дней замкнула жизни вектор. Ваш разум болен, вероятно, болен. Безумные барочные услады, ночные клубы, дежавю тусовки и жажда чуда. Но искусство ада нож занесло. С иголки.
Мне имя Легион. Я только ветер. Без лунной ночи я искатель клада, забытого, где нет тысячелетий. Вопросов важных, уголочек сада, скамейка, доза, сигарета, мобильник эхо самолета, диджей Араку рядом со мной где-то. И ее глаза, и аура полета. И я выжил на груди своей искусно двоих монстров со змеей в объятиях и надписал: мне скучно, но не грустно. И записал пророчество проклятий. Мир погрузился в хаос интермедий. Всех положительных героев расстреляли. Кто это катит на велосипеде? Кто репетирует New Age печали? В планете двойников, красивых, стройных, с душой динозавров и циклопов. Олимп небес, оживший и мобильный, не знавший воскресенья и субботы. И в злобе дня на клавесине пыток, компьютере надежд и вычислений, ноктюрн сыграл для розы и улиток, затем срубил их ради развлечений. Я вызрел автоклоник сердца, свои же мышцы сувенир рождения. Я есть начаток макового перца, его цветущее недолго поколение. Я вышел, жадный и голодный, кентавр улыбок в сети интернета. Лишенный духа, то есть, да, свободный. И жажды чуда, то есть, просто секс. I'm sorry, lady and gentlemen. Я просто шел and пошел эслеп. Я заблудился в сумрачном лесу. Вы меня убьете, господа? Но я хочу жить, несмотря ни на что. I like to eat, to sleep, to love my girl. Ведь это все хорошие дела. Я не хотел убивать. Это вышло нечаянно. Это все она. Это она, вензель-кошка. Я люблю ее. Она сказала, что все будет хорошо. Что надо только попробовать. Что это приятное никому не будет больно. И что я пойму, зачем я родился. Я сразу все пойму. И стану по-настоящему свободным. I'm sorry. То есть я очень сожалею. Don't kill me, господа. I speak English a little very well. I'm good boy. Вам со мной весело? Do you like me? Судьи. Убийца намекает, что он жертва и разделить желает наказание. Мертвородителей, мертворожденный, смертный. А долг и право самовозгнушания. Идет она. Джилл Стрейч в обтяжку. И черный ветер стянут на затылке. В глазах стальных застывшая ухмылка. И пальцы сжаты в жесткую перчатку. Идет она. Не в лисьи шубки, быть может, в черной норке или бурке. И буржуа на яркой ее губке. А также доллары зеленые кожурки. Идет она не в юбке, дует ветер. Холодный и горячий, сразу вместе темно дышать. Забудьте о невесте. Идет со свитой темный светоч хрупкий. Идет, шампуры каблучков вонзает. Столь ясно, голден леди, кошка. Еще чуть-чуть, еще совсем немножко. Тату барокко, черный вензель, кошка. Идет она, исчадье злое ад. Идет она, порочная твердыня, в ночи бескрайней яд или отрада. Всего лишь кошка, кошка на камине. А сейчас мне бы хотелось перейти к историческому циклу. Да. И
начать с стихов «Найденных снах» называемых. Эти стихи плод искренней грусти одиночества хазарской принцессы Атыр, известной сновидец, написанные ею после того, как ее земное странствие завершилось. В час, когда оживают слепые портреты, и сползают пороговы помыслов теплые взгляды, и встает за спиной привиденье продрогшей Джульетты, шторм свечей и замок с пустой анфиладой, под ногами лишь ветер и черные кудри рата застилают мне взор, и следы долгожданного друга. Это сон или яд? Я кричу, я зову первородного брата, а вокруг росчерк и страстей человеческих вьюга собрались в этих комнатах, зреем, будто это усталость. Кто следит здесь за нами? Чьи замки огнярные лица со стены книжных полок альбомов? Но самая малость, черный дерзкий зрачок, оживая, стремится вонзиться. Сколько здесь нас? У прошлого хладные руки и ночное дыхание, и дрожь, и нетерпение, унывное пение волынки тягучей и вакханки густое, глухое волнение. Ниневия. Ниневия, ли город крови? В твоих дворцах тяжелых ночи пепел, сердец отрубленных, в устах змеятся корни, из костей врага здесь дети прялки лепят. Из черепов слагает башни ветер и ударяет в бубны с человечьей кожей. Здесь кони, звери, люди так похожи, что различить их сможет только салон смерти. Здесь царь неистово впрягает колесницу князей подвластных траурные шеи, свирепствует и веселится наследник Вавилонян и шумеров, и плачут вдовы в логове зверином, и кони жаждут жертвенное мясо, и кровь струится по ступеням глины, их зиккуратов становясь атласом. Здесь боги злы и мстительны, как люди, и молоком зверином скорбнены герои, жестокой силой царствуют и судят, мечи и стрелы держат наготове и не щадят чужого счастья лона. Жизнь воина лишь поцелуй и пепел, и Иштар богиня смотрит отрешенно, встречая смерть и угасание трепет. Семирамиды ли в садах твоих проснутся, казнить царя и покорить Египет, и упиваться магии искусства, любовников менять, как ночь и Питер. И на исходе дней пресыщение он голубкой упорхнуть от коготков орлицы. Ниневия или город стонов, погибели сестра столица. В Новрим распятые волчица стонет на форуме, горячим и пустынным. И он растет подземный город мертвых, и вымирает наверху бессильный. И в опустелых залах библиотек читают мыши, фолианты дружно. И спят тираны на мечах, заботит их сон одна, чтобы забыть не нужно. А в пантеоне боги одичали, и нет жреца, который воскурил бы им жертву мирную, мирную кумиры пали. Коварные сердца не укротили, ищут друга на дорогах тени, их лица увидают в медальонах, грустит философ на груди творений, плачет о судьбе завороженной. Кто варвар здесь, кто помнит добродетель? Жестоких зрелищ, праздничные крики еще слышны здесь. Колизея на рассвете, Рим умирающий хранит улики. Тимур. Птица, вещи, Симур. Соединяю ночь и день, сижу на дереве из рук, из городов и деревень. Держу я времени ключи, и вечным я слыву пророком. Слагаю мифы и стихи, питаю чрево умным соком.
Нет власти, чтоб меня убить, поймать в силки или покалечить. Я птица древняя, Симург, я птица царь, стальные плечи. Блистает тело чешуей, имею лапы, когти зверя, держу я ими шар земной. Горят созвездия на перьях, когда со звоном, когда крылами я взмахну. Слетает сол на лица бдящих, когда со звоном их сверну, то солнце луч пронзает чаще, густая тень в моих глазах. Ну, испускаю я сияние, я знаю все в мирских сердцах. Мой клюв колеблет мироздание, мой трон из вечности, и я птица-царь, служу пророку. Все тело, рыбья, чешуя, а крылья брыжут лунным солнцем. Папирусы Нила. Ничего не устали? Нет. Нормально? Ой, эти письмена в форме стихов были найдены в гробнице одной знатной дамы, которая обладала пленительной внешностью и роскошным голосом, и потому исполняла почетные обязанности певицы и жрицы в храме богини любви Хатор. Порядок воспроизведений здесь приоткрывает тайну прекрасной египтянки, жившей несколькими тысячелетиями ранее и по неожиданному совпадению имевшей одно имя с хазарской принцессой Атыр, родившейся гораздо позднее певицы. Папирус первый принадлежал жрецу, грешившему, по всей видимости, колдовством и любовной магией, что в Египте как в эпохе раннего, так и среднего и нового царства было делом нередким, но серьезно наказуемым. Если вину колдуна удавалось доказать с помощью вопрошения оракула, то он подлежал суровой каре по крепению заживо. Папирус второй, папирус первый пропускаю, папирус второй, того же самого таинственного жреца-колдуна, найденный в храме вместе с предыдущим. Тебя я жду, и не смыкая глаз, три черные и злые ночи. Гадала счастье о нас, и планы строил наш от порчи. Гадал по внутренностям птиц, по их полету, по нырянию, маскам тусклых их глазниц, по их неровным колыханиям. Кумир, крылатый на горе, не подмигнув шершавым глазом, и на ишедовой коре. Клянусь оракула сарказмом, свидетелем мне Бастет тот, сад красный, золотая сохмет, что твой окончится живот, до срока дерево засохнет. Абрахим, Эльма, Турувим, Камнехит, город, даже тело. Фюс Астет, Дера, Эгер, Рим, и все забудут, как ты пела. И не найдется саркофаг, дом вечности тебя осудит. Муж не остудит свежий прах, лишь коза плачет и забудет. Вернись, коварная, люблю. Твоих горячих бедер мглу, соленых губ твоих пылания. И пляску жаркую твою, блудей и рук боготворю. Не то, а-ля яу, ау. Папирус, письмо, принадлежавшее перу мужа певицы, оно хранилось двумя предыдущими папирусами в одной шкатулке из черного дерева с инкрустацией из драгоценных камней, золота и серебра. Они изображали священные знаки жизни, силы, долголетия, столь ценные в Египте. Услада слуху, зрению плен, отныне ран, я в сердце ранен, тобою жрицы перемен, не жду, покорный египтянин. Моя любовь к тебе, как яд, великая колба, заклинания уже уста мои творят. И бродят Ка и Рен в изгнании. Напрасно жертвенник горит, и Фимиам Хатор клубится. День и ночь богиня спит, о, неприступная певица! Я стал прозрачным, будто тень, и не отбрасываю тени. Пойдет, быть может, только день, и не поднимутся колени. Чтоб Ра приветствовать и с ним тебе послать запястья эти. Да будет вечен, господин, наш фараон. Великий цель. Послание, вырезанное на лазуритовых крыльях скарабея. Чье оно? Я спросила свое сердце, где рождаются созвездия,
где струятся водопады, где цветет пустыня ночи, где звенят ключи от рая. Мой ли сокол, обнимая, клюнул в сердце, клюнул в очи. Оттого теперь слепая, и других мужчин не вижу. И цветет пустыня ночи, алым сердцем в полнолуние. Оттого теперь слепая, оттого и рана в сердце, оттого и в полнолуние алый шлейф за мной струится. И других мужчин тревожит алый цвет любви и смерти. И еще одно послание напоследок. Оно было, оно эти письмена покрывали золотую фигурку богини любви Хатор. И перед самыми ее небесными стопами звучала знакомая мелодия Хатер. Закрыть глаза, приблизиться, войти в поток гудящий вен и шепот мыслей. Твоей судьбы печальный лейтмотив меня приблизит к пониманию истин, обнять, врасти, на миг тобою стать, почувствовать всю глубину движений, любви твоей земную власть, от сострадания до страсти восхищения. Ну вот. А сейчас я бы хотела, если вы не устали, можно я продолжу? Такие образа, хранят, посвящается Н. Он был моей мыслью, он был моим шагом, ходил в моем сердце, был раем и адом. Себя воскрешало, живя его ритмом, как эхо звучало в пространстве сокрытом. Снова солнце, жара и зверь, одиночество, смерть и я. Открываем глухую дверь, там обрыв, темнота и я. И бессильное повернуть, отойти, отползти назад. Только холод бинтует грудь, только звезды в зрачках горят. Дни текут, как плывут века, безразличные. Вновь и вновь открывание материка, к ему название любовь. Конечно же, узнала из тысячи мелькнувших лиц, когда таинственно гадала, смотря сквозь веру ресниц, узнала голос остроения, пружинистый и скрытный шаг, и ваше хладное терпение. Еще не друг, еще не враг, ни ваших глаз колючих сухость, и узкой змейкой жесткий рот, как будто волчья искусность. Я уронила руки тот. Вас философское начало мне ближе более всего. А знаете, я вас встречала, такого властно одного. Кругом друзья, враги и поэты, бал, маскарад и суета, что было гением воспета однажды, раз и навсегда. А вы один, как клёстр, зрачок ваш сух и недвижим. Ваш взгляд пронзительный и острый, так замкнутый, непостижим. Такие образа хранят на самом дне шкатулки тесной, как самый драгоценный яд. Письмо врага или песню песни, вы тот, чей профиль, как печать, со дна погибшей Атлантиды, вы цвет Осириса и тени Сиды, вы тот, о ком убийственно мечтать. Такие образа хранят. Вы жрец, я жрица, тайны наши рядом, наш Бог един, трехпостасик сердце, его Анубис стережет, а сохнет радоядом, войны палящим солнцем напитать, как перцем жертву. Вы жрец, я жрица, знаем и в ответе, наш темная история столица, и мы в ней взрослые, как дети, и все немного египтяне, в лицах, в сердце. Вы жрец. Я вижу вас, рождаются миры, нетленной красоты и хрупкой силы. В новой инквизиции горят костры, и веет холодом и бездною могилы. Венеру судят, снова вижу вас. Джоконду тянут к эшафоту, в толпе густой. Мелькнет лица алмаз. Я вижу вас,
идущим на Голгоф. Священный Грааль. Она вас ждет, обряд не изменив, она вас ждет величие обета. Вы принесете сердце, меч, ключи высокого и светлого завета. Она вас ждет. Быть гением легко для тех, кто этим занят, да и только. Она вас ждет, где мед и молоко прозрачно, а херувимов сколько. Чем далее, тем более вы мне становитесь и ближе, и дороже. Но и мечтой не коснусь одежды вашей, губы, кожи. Знает вес, какой подкинуть камень преткновения. А Бог мне говорит, Христос воскрес. Вся жизнь есть тайна приближения. Мы можем быть друг другом лишь новые. Нам не препятствия, большие расстояния и быстрые колесики молвы. Не станут колесницы испытаний. Один вы, я одна, и в том при том я вижу суть, величие, причину. Так наших одиночеств. Ой, тонкую картину я оживляю полки колобком. Ну и последний. Вам, не ставшему настоящего, не прошлым, но лишь мечтою, Богом хнумом мой лик творящим и плывущих отов золотую, вам, бесценным, знаю, знаю, шлю через ангелов поцелую, розу черную в золоте рай, розу белую вам рисую. Вот. Ну вот, и закончу я этот цикл двумя стихами. Двойник. Тень моя за спиной и души. Оперение сквозное, мой двойник, тонкий звездочки луч, сквозь галактики тьму, пишет имя мое на челе, золотое ночное, тяжелее пирамиды и легче, никак не пойму. Фараон, одиночество, мумии тленные пелены, и бессмертное сердце оно в без руках подержал. На весах плоть дымилась, взыскуя потерянным камень в камень. Но душу, как сок, выжимал. Посмотрю ли я в зеркало, пыль веков так и стелется, покрывает постель, убеляет виски. И такой ксерокопии желтый вдруг в памяти встретится, и в такие дворцы отнесет и зароет в пески. Одиночество ты, вселенная пленная, я ладошками хлопну, сбегутся сейчас же они. Я считаю, двойник, моя тень неизменная, имя, тело, душа на дыхании ремни. Последняя из книги «Руны ночи» в саду Эпикура. Как сажа темно, пора бы, язычество ночи и так далее. И пахнет невидимым амфор вином, свободу атомов теплой печалью. И вновь воздержание и счастье за рук, пространство и время в обнимку уснули. Свобода в аскетике, друг мой зверек, и гипербореи, взяв трубы, задули. Не скальды мы ряженые самозванцы, на трапезе жизни, но дерзок наш пыл. У нас как один позолоченный пальцы, веками банкротства и струнами лир. Я гиперборейка, мне родина север, и мой эликсир вдохновение, оно бездонное небо, и блеклый наш клевер, и солнце завета, сияние одно. Серафимой второй книжки, которая объединяет одна обложка. В аллее муз священный полумрак. Бог Аполлон испытывает взглядом на древе плод и самый древний враг, и свет возлюбленного рядом. За гранью зеркальных глубин пустота, за плотью невидимый тонкий эфир, неведомый некто. Я тот или та, я образ и часть первообраза мира. И в друге, как в зеркале я, так друга сжелать, чтобы в нем отразиться, и иначе познать не себя.
вопросы в избыток на лестнице я. Ветхозаветная встреча. Вот деньки наступили, небо словно из глины, все водою сочится, крыши, ангелы, спины, и вот в этой метели из земли водицы облик видимый ели, их прозрачные лица, дуб маврийский замшелый, Авраам и супруга, все единое тело, все библейское вьюга, я свечу разрешаю, в храм иду помолиться, и в потемках встречаю три единое лица, лица. То ли пространство свернулось, то ли время ушиблось, то ли очень сгрустнулось, так что сердце ошиблось. И прозрачный, бессильный город вечность восходит, с Богом связь помобильный, виртуальная вроде, и из мертвого дома шлет привет Достоевский. И тягучая сова на проспекте на Невском, все стихии смешались, все эпохи сместились, отражения восстали, в мир идей возвратились. Стану, шторы раздвину, снова паки и паки, орфография встречи, ее знаки. И жемчужина на Страстной. А спросить-то можно? А вот сейчас ага. Пришу, жемчужина на Страстной. Кирилл, накладки, извините, что это так сегодня уж у нас. Пришел Иосиф из Аримафеи, знаменитый член совета. Он купил плащаницу, сняв его, обвил плащаницу и положил его в гробе, который был высечен в скале. Евангелие от Марка 43-46. Я здесь, о Боже, душно мне. Воды, какая тень инсульт Пилата. Как театрален Каиафа все. Их восторг по мне. Рождай жажду мщения, расплата. Плата. О да, плата. О Господи, дай сил. Святая ноша, ссадины должны быть и занозы. Я вижу кровь у сотника угрозы. Я слышал, как он дерзко голосил. И пил. О да, пил. Принес мой Бог, я пелены тебе. Как сын Давидов будешь захоронен. Прости, мой Бог, разлуку нашу мне. Я здесь, видишь, и уже спокоен. О да, спокоен. Я тишины такой представить и не мог. Объятий сна глагол не разомкнет. Поклоп божественный рассой кровавый замок. И как смогу я эти глаз прервать? Полет. Мне тело твоего принять ли наготу? В нем отрешенный вечный шаг стремит. Потоком музыки, но ноту лишь одну. Мой слух возьмет и память сохранит. Коснусь еще, коснусь прохлады твоих уст. Прильну к плечу, прильну твоих волос. Мой краткий сон, Господь мой, Златоуст. Когда иду я, Христос. Были тут и женщины, которые смотрели издали. Между ними была и Мария Магдалина. Евангелие от Марка 40. Баю-бай, мой Господь, баю-бай. Как любила я брови смолистые твоего, о Израиль, царя.
целовала их солнечным лучиком, закрывались грехи мои ключиком. Ключик тот подарил мне, о небо, жених, он не спит, но ушел. Он как город затих, вода как соль, и соль как боль, маслин аромат. Ночью спят ориандры, как белые звезды глядят. Ночь спустилась до пят. На том месте, где он распят, был сад, и в саду гроб новый, в котором еще никто не был положен. Там положили Иисус. Евангелие от Иоанна 40-41. Вода как соль, и соль как боль. В глазах по озеру стынет и ибис кричит, и лодка с веслом молчалива. И рыбы не слышно, а днище стучит. Я глаз его стынь поцелуем, зажгу молитвы, которые учили. Ночь спустилась до пят, звезды, звезды молчат. Золотым молоточком по виску все стучат и стучат. Одиночка, одиночка я, накинь мать и плат. Ночь спустилась до пят, молоточками, одиночка, одиночка я. Шел со мной, мой дух испытывал своим духовным током. Я думала о нем, о Боге, о Луне, о поэтическом бессмертном даре, и плавно медный всадник на коне летел над городом, к нему ее пожар. Александра Невская! Еще несут цветы. Поэт Александра Невская! А кто помогал вам делать, еще раз представьте? Помогал Кирилл Юркевич, студент. Кирилл Юркевич! Спасибо! Кирилл, мы тебя принимаем в театр поэтов сразу. Все главные роли твои. Браво! Подождите, Александра, секундочку. Может быть, кто-то хочет что-то спросить. Нет, нельзя. Кто-то хочет что-то спросить. А вы присядьте на стул. Есть вопросы? Господа зрители, есть вопросы? Есть? Хорошо, тогда вопросы в личных беседах. Перемещаетесь вы вот в ту замечательную комнату. Там же книги Александры можно увидеть, и Саша подпишет, и так далее. Правильно я говорю? Да? Все, спасибо. 10 минут перерыв.